И всем привет, ребята, с вами снова я, Xplay, ну а в этом ролике я покажу, что-то вышло обнова и сделаю полный гайд на новое обновление в 99 ночей в лесу. Во-первых, тут добавили новые задания, только у меня тут все на английском. Так, тут надо нам сначала прокачать удочку, это довольно-таки легко. Я уже пробовал. Поймать 100 рыбы. У меня уже 2 пойманы. И убить 30 акул. А я даже не знал, что туда акулы добавили. Ладно, я тогда попробую найти там акул, но точно не обещаю. Что ж, смотрим катсцену. Да, тут культисты ходят голодные. Вот он сейчас покажет то, что они голодные. И вдруг они увидели удочку. И озеро. Там будут плавать рыбки. И просто вы будете в шоке, сколько там рыб было. 12 hours later. То есть 12 часов спустя. Просто куча рыбы. Это фарм еды. Это фарм еды. Это жесткий фарм еды. Ладно, мы сейчас отправимся в катку, и я вам все покажу. Ладно, встретимся в катке уже. Так, ребята, мы уже в каточке. Так, давайте я быстренько добуду дерево. Во, тут уже озеро, и тут вот это, и вот они, рыбки. И там темное, мне показалось, что это акула. Но ладно, мы узнаем. Я сейчас хочу быстро прокачать левел костра. Так что сейчас буду все вот так вот быстро. Типа спидраню. Собираю там уголь. Да, кто не знал, что всегда при старте будет начальный уголь. Прям в любом старте он будет. Все, апнули левел, все. И тут нам добавили новый вот такой домик. Так, я ничего забирать не буду, кроме вот этой удочки. Забираем быстренько ее. И я сейчас буду рыбачить. Я на первое лицо делаю. Опа, попал. И вот она. Тут надо попадать по зеленой полоске. Оп, попал. Оп, попал. И оп, попал. И посмотрите эту рыбу. Просто. Мне кажется, это очень хорошее обновление, потому что так можно фармить еду бесконечно. Вот, я сейчас 2 раза уже промазал, понимаете? Опять промазал. Опять. Только я вот еще никогда не промахнулся. Опять промахнулся, похоже. Нифига себе скорость. Как тут попасть? Тут невозможно попасть. Я не знаю, кем надо быть, чтобы там можно было попасть. Пожалуйста, попадишь ты. Так. Опять промазал. Попал. Промазал. Попал. И рыбка. Ура, рыбка. Так, я давайте сейчас полный мешок наберу и покажу, что еще можно делать с этой рыбкой. И потом перейдем к самому главному. Ребята, я тут впервые это увидел. Тут вот такая салмон рыба есть. И макерел есть. Вот такие рыбы. Да, конечно, разработчики постарались насчет этого. Ну и, ребята, сейчас я вам покажу, как можно тут вот так вот пожарить еду. Берешь, относишь, и вот у них, конечно, пропадает глазик, но кукает макерел 2. И знаете, это как будто имба. И сейчас салон. Только он тоже 2.
Хотя не, они имбово так помогают, знаете. Ладно, я тут буду рыбачить и хочу примерно накопить 15 рыб. Это будет очень долго. Поэтому я вам и не буду это показывать. Это будет очень долго. Ребята, я тут заметил, что раньше тут было такие выплескивания, а тут больше нету. Наловил всего-то 6 рыб. Это так мало. Все. Мне придется искать еще одно озеро с сверху. Но умереть с голода я тоже не хочу, так что быстренько приготовлю себе морсинку. Ладно, ребята, похоже, видос не так долго затянется, как я ожидал. Ну ладно. Если затянется, то я буду очень рад. Ребята, я уже накопил тут 15, по-моему, сейчас я посчитаю. 1, 2, 3, 4, 5. Да, ребенков я спасать не буду. Вот тут, вот так вот. Тут 5 должно быть. 3, 4, 5. Вот. Там снова 1, 2, 3, 4, 5. И там тоже должно быть 5. 1, 2. Ой, я их сейчас съел. Придется 3 накопить еще. Тогда... Нет, еще 2 надо. Ладно, еще мне придется фармить эти рыбы, и потом я... О! Так, ребята, тут у нас ивент жесткий. Я даже не знаю, лутать мне его, нет. О, тут еще прям 3 тарелки, блин. 4. Жесть. 1, 2, 3, 4. Жесть, ребята. Это же... Или погодите. Если это правда, то это будет имбулечкой. Если это правда, то это будет имбулечкой. Если это будет правда, то это просто лучший момент. Я буду в шоке, если это будет так. Вот сейчас закинул быстренько. Делаю карту. Так, да, не будет показываться, но если каждую игру мне будет так вести с ивентом, то получается ивент вернули. Понимаете, насколько это имбово? И тут уже закончился. Этот ивент закончился. Ну ладно, буду фармить. Так, ребята, надеюсь, сейчас я накопил ровно 5. Так, я уже 5 мешок собрал. 1, 2, 3, 4, 5. Так, еще 5 есть. Хорошо. 1, 2, 3, 4, 5. И остальные пятерки тоже есть. И все. Теперь я буду проверять, насколько мне этого хватит. Только мне бы выбить хороший топор, потому что сегодня будет нападение. Так. О, сундук, ура. Сундук быстренько открою, надеюсь на хороший топор. Если выпадет хороший топор, то это будет супер круто. Так, открываем и... не, ну, ревик тоже норм. Ревик тоже норм. Но не норм то, что я сейчас помру тупо. Помогите. Погодите, тут тарелка. Я могу залутать. Это нам надо. Ау. Не надо, дядя. Даже он захилился. Да? Почему? Потому что сегодня уже играл. Я ролик записываю.
Так, ребята, тут нападение, я быстренько отобью. Ребята, я тут понял то, что я не смогу поддерживать костер постоянно, поэтому я переселился вот сюда. И ночь приближается. Да. Главное, чтобы меня не замочили, потому что олени еще будут голодные. Ух. Надеюсь, что... О, еще и костер почти потушен. Конечно. Ну ладно, пусть тушится, мне в принципе плевать. Так, кстати, он может у меня прям тут в бабушке спаунится. Сова! Серьезно? Тогда мне вообще плевать будет. А, погоди, тогда я смогу поддерживать, в принципе, но мне это будет делать хуже. Ладно, все, я буду афкашить уже в полную. Да. Думаю, не знаю, как будет, сложно, не сложно. Ребята, я придумал себе такой челлендж. Когда у меня рыба закончится, я не буду ждать, когда я помру с голоду. Ночью я спрыгиваю и буду ждать голодного оленя, либо же сову. Но у меня будет улегчение. Фонарик. Но есть одна проблемка. Это не сильный фонарик, но он может просто закончиться. Так что не знаю. Смогу ли я хотя бы одну ночь пережить на улице с фонариком? Ну ладно, попробуем. Ребята, вы, наверное, спросите, откуда у меня настолько повысилась полоска еды? Потому что я решил скушать это. Там был амбар, просто я решил там все скушать. Просто я хочу уже все-таки побольше дней прожить. Ну, так что вот, не обижайтесь. Все честно для меня. Ребята, я тут просто супер имбовую вещь. Вот так вот можно, даже без shift-лока. Если вы хотите, чтобы я так троллил людей, обязательно поставьте лайк. И чтобы я заснял этот видос, я прошу всего-то 2 лайка. Надеюсь, это вам не сложно. Все-таки. Ладно, продолжаем покашать. Ребята, я сейчас понял то, что тут же еще дождь и грозы могут быть. А если они ночью будут, то я же откисну. Так что надеюсь, что ночью они их не будут. Они их уже совсем запутался. Ой-ой, ой-ой. Ой-ой-ой-ой, их пошло. А, погодите, так в кабине под крышей же молния не идет. Точно. Все, я тут могу афкашить. Все, я тут и буду афкашить. Ребята, момент скоро настанет, потому что у меня осталось всего 3 рыбки. И это будет очень скоро. Ребята, я случайно съел все рыбки, поэтому я сейчас спрыгну и вернусь, когда я умру. Ждите.